Оплата произведена. Оплата произведена. Оплата произведена. Оплата произведена. Ну, я не была сюда, я не сюда, куда хотел, чтобы он снимал. Просто решил здесь машину. Мать рядом. Да. Общий душ, да? Общий душ, общий. Да ничего, слава богу, я Анастасия Мельникова. А, все. То и то, не то, не то. Говорит, там будете листать, оставляете, что ли. Помните, смотрите, посмотрите, как приятно от такого. Ну, там, это, Понятно. Ну, а на видом похватывала. Видно, туда попали, здесь
Да, он не играет. Ага, вот они Оплата как произведена. Нет, в пятницу? Завтра в 14. Садись. 15 смотри. Да. Какая форма вообще? Белая? Просто белый пол. Картошка. Давай оставлять. Он мне дает палец. Зачем? Я у вас один положил. А, я говорю, нет, не понятно. А Нинка поняла правильно. Говорит, не-не-не, оставляйте. Слышишь, если отравление, надо говорить. Я ему дала. Оплата произведена. Как он поел, а ты ему дала, да? Там через 1,5 часа после да? Нет, я ему не повезло, давали. Я 2 раза повезло выпила. 2 или 3 раза, и все. Вот так. Получается, перед твоим, наверное, приедем. Короче, я сейчас... Короче, надо... Нет, я что ты будешь мучить, баночку. Ну, ему взяли. Как он наблюдал, да, как ты чистил? Нет, нет, не могу. Честно.
такая на красная. Приехала такая другая. Заставляют себя. Не, ну может просто Да, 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 не знаю. а граница будут если не покажет. Сказала, ты меня не знаешь, да, знаешь. Новые люди, Дай Боже, нет, заплатил. А он не на работе. Где у нас на работе? Да, да. Я говорю, это сложно. Раз в год. где заваливать дело. Да, я помню. У кого-то через там неделю звонят, срочно обращаться, надо Это что? сначала это, потом поедем, а то у меня точно надо сделать. А так новостной так и съели. Такой я у меня сразу была. А вот здесь как-то А ладушка так не живет в Москве? Ой, грозная дочка. Наташка? Наташка так и живет в Германии? Да. Это вообще чушь, как это сказала. Да, вообще. Понятно, куда мы идем, чтобы там. Это такое видео, да, я тебе говорила, Что? потому что уехала, не хотите. Лучше с собой не ходить, нормально, но а детей, говорит, там тоже сами виноваты. А я же не за детей. Я, говорит, с ними по-казахски разговариваю. Они, говорят, понимают, но меня не любят. Сама домой осталось. Самое мама мне легче было. А у них тоже там такой Да мало. ну да, там Какая разница? Нет, это же бред. а бабушка говорит, заработать стоит. Там в основном они приехали поиграть. Ее без поколения. Да. А ничего, они как написали. На пенсию. Да, Уже через 6 написали, что не
для себя. Но с собой голова их повели. А если она не знаю, она работала, не работала. А потом сестра, я не знаю, почему сестра мать дала ему что ее. Короче, я, наверное, разошлась. Это евреи, заходят. Она через месяц приходит, она уже не спят. Ну и все. Пока поэтому собралась, ушла. Нормально. Никакого, как говорю, нормально. Я спасибо. Когда уезжала, я уезжала на Пасху, а ему так несколько лет. Я там хоть подойди на Пасху, какие-то дни положи. Говорит, подойди. А что? Вообще-то привычка. Пасха, конфеты бегают, собирают. А, да? Сейчас пойдем посмотрим. Потому что 13 час ходим, как мы уже подошли. О, поехали. Закрой глаза. Я сама.
выкрутил, не поддержал. Ай, какой? Там стопочка красная. И он вот так вот сидит. Ну, уже пришла? Да. Я сейчас даже и... Да я дома тебе покажу. У меня на телефоне есть. Ну, это ж я тебе высылала. Ну да. А, ну, Да я думаешь так. Да. Ого. Нет. Да, вообще все лицо не понять, что это такое. Не то продукт появится, то продукт появится. Прям вообще. А кому Может, аллергия? А на что? Откуда думать? Аллергия какой попробуй аллергию так вот. Ну, только что наретогин, он не сонный. Да, у меня, кстати, по-моему, есть. Так что если сонник для... А, вот это из Питера там? Да, вот это. Вот это красавица. Голубь высылал там, где ты с ним стоишь. Ну, тоже уже похож. А он говорит, я потом ему перезваниваю, когда еще сказал. Я говорю, что ты посмотрел фотографии? Он когда посмотрел, там какая-то девочка, мальчик стоит. Я говорю, какая девочка, мальчик? Я говорю, Юля, это ее сын. Он, да ладно. Я, говорит, рассмотрю. Ой, это хорошая фотка. Я же тебе говорю, я ее еще увидела. Вот так вот. Видишь, какой классный. Что это? Да. А где это? И, скорее всего, Тимофей был, мои близнецы. Нет, это ты. А ты как-то сядь ровнее, а то бабушки... Не могу снимать. А, ну все, все. Ой, даже бабушки лучше ставят. Повернулся. Мне кажется, не будет то, что молочко умыто, да? Да. Потому что Афик уже уехал в Нью-Йорк. Поэтому мы не взяли Афика, мы не уехали. У нас еще без года уже Ну, видео. берем столбы. Неудобно. Что, пересесть бабушку? Да. Давай. Мам, садись. А ты чисто. А я поменьше, мне это нормально. Чисто вот это. Выпустить только на стол. Ну, сошли еще. Сейчас мы зашли. Лучше вот маму, пожалуйста, наверное, чай. Что ты бросаешь еще? Давай.
Раз в мире выходной. Он должен быть. Я должен 28 посмотреть. 28 воскресенье. 20 сегодня. Даже время. Да, это же Слушай, интересно, а там на зеленый есть препятствия? Есть, да? Да, не пришли. Ручка, что